Ваша стиральная машина при отжиме начинает очень сильно стучать. При этом подшипники внутри целые, крестовина целая. Что может быть? Особенно это бывает на машинках Haier, в основном на Haier, кстати, на современных. Не докручен вот этот бетонный противовес к баку. И при отжиме он начинает вот так вот стучать. С этим желательно не затягивать, потому что чем дальше, тем больше будет разбивать посадочные места. И дойдет уже до того момента, когда эти посадочные места не восстановить. Поэтому не затягивайте с ремонтом, обращайтесь к хорошему мастеру, проверенному, и проблема будет решена не так дорого. Подписывайся.